что такое было Ладикея? Ладикея это был город, который построил там человек, один не помню его имя, он построил и назвал в честь своей жены. Город стоял в таком стратегическом месте, но он был как на распутье дорог, но и сам по себе, само по себе ладике она была очень богата. Не богатая чем-то, она была богата золотом. В Ладике было очень имело много золота. И даже говорят в преданиях, что когда евреи выходили на поклонение в Иерусалим, но ну, с ладике, местные евреи, то они выносили с собой столько десятины золота, что уже это ну, было существенно, их останавливали и начали применять какие-то меры. Но также есть в преданиях, что однажды Ладике, она ну, потерпела землетрясение и была ну, повреждена сильно. И она отказалась от римской помощи и полностью все восстановила сама за счет своего ресурса. То есть в она была очень богата, имела реально много золота. Второй момент, который от чем отличалась Ладикия, но ну, говорят в преданиях также писаться, что Ладикия имела таких овец на своих падбищах, что они отличались особенно с они были черные с переливом синим. Из этой шерсти, говорят, ткали ну такую одежду, но ну, что эта одежда шла на экспорт такой одежды, как была говорят, не делалось нигде. И третий момент, который чем отличалась дикия на тот момент, она имела очень сильный медицинский шок. И там были настолько сильные профессора, что их не имена, этих профессоров, этих медиков ставили на, в, тот, в тот период, делали золотые монеты, лаодики, и там ставили их не портреты и писали их не имена. И чем отличалась эта медицинская школа? Знаете, чем они делали глазную мазь и для ушей. Глазную и ушную мазь. И эта мазь, она пользовалась спросом но ну, в, ну, в тот период времени. И, ве, и Христос, говоря на вот этих моментах, Он обращается к церкви. Я думаю, что церковь не имела всего того, что имела Ладикия. Но почему-то Христос, Он говорит теми же терминами, но чем жила Лаодикия, он, он указывает на то, чем жила Лаодикия и чем владела Лаодикия. Безусловно, мы не можем сказать, что всем то, что я сейчас перечислил, но владела Лаодикия, ой, церковь, церковь не владела всем городом, это факт. Церковь не владела всем золотом, церковь не занималась торговлей, одеждой, которая шла на экспорт, церковь не имела ну, под своим контролем эти медицинские школы. Возможно, кто-то где-то в каких-то позициях занимал с верующих людей. Но, безусловно, что церковь не имела. Но Бог Христос, обращаясь к церкви, Он говорит, как будто как церковь все это имеет. Вы знаете, человек не имеющий может иметь то же положение сердца, как имеющий. Согласны? Бомж, он может тоже то, точно таким быть корыстолюбивым, как и миллионер. Но здесь, ну, на самом деле, как положение сердца. И представьте, и Христос, обращаясь к водике, он говорит, я знаю, и прежде всего он подчеркивает, что он говорит, «Ты не, он не обрет вас, он говорит, что ты не холоден и не горячий. А если бы ты был бы холоден или о, горя... если бы, как сожаление, он говорит, если бы ты был бы холодным горячим. А так как ты теплый, я изверну тебя к Иисус, Иисусу. Безусловно, мы неоднократно с вами слышали, но это местописание, то, что на него проповедуется, это состояние сердца, теплое сердце, нам нужно быть горячим или нам быть холодным. Но тем не менее, я слышал такое, что там были источники воды но в Ладикии были некоторые источники воды, и говорят, что некоторые были с теплой водой, и они были с какими-то минералами, что когда их в жару эту теплую воду брали в рот, то это вызывало спазм. Ну и говорят, что якобы такое состояние в сердце у христиан вызывает у Христа подобные спазмы, как рвотные, что он может извлечь из уст своих. Но я думаю, что прежде всего, но церковь Ладикии, она не, не, не имела, всего еще раз повторюсь, того, что имела Ладике, но она была под влиянием того, что имела Ладике. Она была под тем влиянием. Я не знаю, братья сестры, слава Господу, скажу, что откровенно, что я не имею золота, очень много. Наверное, люди, которые имеют, ну, очень тяжело, знаете, жить богатому человеку, но это люди, они связаны они уже не свободные люди, они уже не могут свободно а очень богатые походить погулять, пойти куда хочешь, там, а они уже ну, чем-то обязаны. Но ну, не суть в этом. Но церковь она имела, она попала под влияние, под влияние того времени. И я думаю, что сегодня тот же самый период церкви, который, ну не церковь оказывает влияние, как мы должны с вами оказывать, а церковь попала под влияние. Не, на церковь, не церковь сегодня влияет, оказывает влияние на этот мир, а на церковь оказывает мир влияние. Вы знаете, и дальше Иисус говорит такие слова. Вот я хотел бы больше всего остановиться на этом. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. Они а знают, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и нах. И дальше 18 стих. «Советую тебе купить у меня золото огнем очищено. И вот здесь начинается выход. Вы знаете, само послание, если его посмотреть, э, откровение здесь, Христос находит как бы в каждой церкви какие-то недостатки. И в одном из посланий Он говорит вообще, что у тебя есть нота, ну, которая на одр любодействующих с ней, которая вводит в заблуждение рабов Моих, любодействует и есть недоложительное. И даже казалось, в таких крайностях, когда уже ну, в церкви ну, кто-то вводит в любодействие, ну кто-то ну, производит такие ну, омерзительные действия, мы, наверное, уже бы радикально начали бы обрезать, а Христос дает ну, шанс и возможность исправиться и покаяться. Но представьте, Христос до последнего, даже в крайностях, он говорит, и, э, так, я дал ей время покаяться в любодеянии ее, но она не покаялась. Бог давал время, и в каждом послании Он дает, как бы запятую, Он ставит запятую, и Он говорит, что нужно сделать. И вот в этом послании 18 стихом Он говорит, я советую тебе купить у меня золото огнем очищенное. Я, я думаю, вы согласны, что это не буквальное золото, ну, материальное золото, купить у него. А? Праведность. Вы знаете, написано, что праведность ваша, она как драгоценнее чего? Ну, то есть, я думаю, он говорит, советую тебе купить меня. И вот здесь начинается кульминация. Он говорит, я советую тебе купить у меня. И суть даже не знаете, не в том, чтобы, но люди обычно, когда попадают в проблему, то они сначала ищут выход своей проблемы. Но женщина, которая пришла, помните, женщина, которая пришла э -э, ко Христу, она не киянка, да? Женщина приходит с проблемой, и что интересно, Христос ее полностью игнорирует. Вот женщины сейчас придут с проблемой, да вот буквально наглядный пример, встала, убежала, трепнула, и никто никого не выгонял. А попросили ну, сесть на несколько рядов назад. И здесь взорвался. Представьте, та ситуация, когда женщина подходит, у нее умирает дочь. Она подходит ко Христу, идет за Христом, кричит, и Христос ее полностью игнорирует. Но Христос ее настолько начал игнорировать, что ученики уже подходят к Нему и говорят, да помилуй ее, она идет, кричит за нами. И вы знаете, я буквально совсем опять недавно останавливался на этом месте но и думал, ну почему Христос так поступил? Неужели Христу было безразлична эта женщина? Но женщина приходит, орет, идет, орет за Христом, просит о милости, а Христос ее полностью игнорирует. Но сейчас туда приходит женщина, стоит, просит, чтобы за нее помолили, за ее ребенка, у нее дочь умирает. Мы все отворачиваемся, пастор говорит, у нас другие дела. Но это бы, наверное, вызвало какой-то шок. Но Христос, Он же не просто как Господь. Знаете, в этой ситуации Христос как будто провоцировал, ну что-то внутри этой женщины. Женщина пришла с нуждой, а ушла с верой. Но она пришла с нуждой ко Христу. Если бы Христос ну, повернулся, бы сразу благословил Господь. А Христос что-то, ну спровоцировал внутри этой женщины, ну и что-то извлек нечто, что было провоцией. Женщина пришла, ну с нуждой. А ушла и ну, остановилась на молении. И она говорит, он говорит, нехорошо взять хлеб у детей и бросать псам. Я даже не представляю, какое это было бы оскорбление для каждого из нас, если бы в наш, в наш адрес ну, заявили такое слово. Но ну, ты пес. а мне сейчас нужно кормить своих детей. Возмутило бы до предела, правда бы? Но никто подобное из нас, наверное, ну, не смог бы перенести. Но эта женщина говорит... Псы готовы есть и крохи, падающий со стола Господь. И Иисус, он, глядя на это, Он говорит, женщина, велика вера твоя. Но Христос Он что-то спровоцировал. И вы знаете, и в этой ситуации Он говорит, я советую Тебе купить у меня. И суть даже не в том, но чтобы тебе что-то приобрести. А суть была в том, чтобы начало концентрироваться внимание на Христе. Он говорит, купите у меня. Вы знаете, каким образом мы можем сегодня с вами купить? Какую цену мы можем сегодня с вами платить, чтобы приобрести это золото огнем очищенное? Дальше он говорит, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видно была срамота ноготы твоей. И глазной мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Срамота ноготы твоей. Я бы хотел бы сейчас немножко перескочу, потом мы как бы соберемся в кучку. Срамота наготы. Что такое ногота, братец? А? Греховность. Но ну, ну, а какие наслдите нагоды? Что приносит? Нету Господа. Нету Господа. Но я хотел бы, что, что нагода э, ну, приносит, какие чувства? Стыд. Холод. Но больше всего, наверное, изначально это чувство стыда, да? Но когда ну, нагоду твою, твою увидят, то тебе становится сразу стыдно. Но если ты не сожженный человек. А? Если на снегу, то еще и холодно. А, если на снегу, еще и холодно. А если еще в горячую? Ну, то есть, нагода это стыд. Он говорит, чтобы нагоду твою покрыть. Ну, нагоду твою. Вы знаете, Нагода и он говорит: я советую тебе купить ну, золото огнем очищенное. Я ну, как бы понимаю, что золото огнем очищенное это вера, ну, которая драгоценнее написано слове Божьем ну, всего. В глазах Божьих для Христа была драгоценное что? вера, которую он хотел видеть в сердцах людей, вера, которая на самом деле ведет нас к Христу. Вера, которая ставит нас в правильное положение пред Господом. И я думаю, что какую цену мы можем с вами платить за веру? Какую цену мы можем платить с вами за веру? А? Что? Свеча. Верность. Я думаю, знаете, братья и сестры, все очень просто. Вера – это послушание послушание тому, к чему он побуждает сегодня нас Простое, банальное, но простые банальные вещи. На самом деле все, все настолько просто. Но я начал думать, в чем мне сегодня нужно проявлять послушание ко Христу. Ну, простые вопросы. В чем нам сегодня нужно проявлять послушание? На самом деле, не в том, что я хочу, но не в том, что я, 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 я сегодня буду вот в этом, вот в этом. Сегодня нужно задать себе простые вопросы в молитве. В чем мне сегодня нужно проявлять послушание ко Христу? И вам скажу, мы ну, а найдем на, на ответ. Бог не будет говорить. Но никакие там горы, за то не будет. Все на самом деле просто. Мы знаем, в чем нам нужно сегодня проявлять послушание этим послушанием мы будем с вами приоплатять свое послушание Христос заплатил цену и цена была в том, что он был послушным, но ну, до конца и послушание мы будем с вами приобретать веру, которая драгоценней, и дальше он говорит и советую тебя купить белую одежду, белую одежду которая покроет на году твою, это праведность вы знаете, я, я буквально э, от Луки третья глава. Помните все, как пришел Мария, принесла Иисуса Христа, младенца, в храм на, на том, чтобы совершить над ним обряд, да? И кто вышел брать младенца? Помните, Симеон, да? И когда Симеон вышел, то интересно здесь написано, этот человек вышел, который взял на руки младенца Иисуса, это был маленький ребенок, и в этом младенце он увидел Спасителя. В этом младенце он увидел того, через кого придет спасение. Но это был человек, которому Богом было даровано увидеть Христа. И когда он берет на руки Христа, он говорит, «Все, Господи, ты отпускаешь раба твоего с миром, ибо очи увидели мое спасение Израиля, уготовано тобою». И вот представьте, он берет младенца, он видит в нем Христа, но Здесь интересный момент, здесь написано тогда, 23 стихом, «Был в Иерусалиме человек именем Симон». И здесь перед тем, как Христу, он берет Христа, здесь есть характеристика слушайте, этого человека Симеона. И вот он говорит, здесь был человек именем Симеон, 27 стих 2 главы, «Он был муж праведный, благочестивый» чающий утешение Израилева, и Дух Божий был на нем. И вторая, кто в храме увидела и поняла, а кто такой Иисус, этот младенец, это была кто? Кто помнит? Это пророчица Анна, которая написана из колена дочь Пануилова, из колена Асирова, достигшая глубокой старости, прожив с мужем, от детства своего 7 лет, вдова лет 84, которая не отходила от храма, Постом и молитвой служа Богу день и ночь. И вот что здесь, ну ты, вот это э, люди, которые взяли Иисуса Христа на руки, это люди, которые были способны в этом младенце увидеть спасителя. Но сегодня я вам скажу, нам мы, мы должны с вами не просто, знаете, но безусловно, что эти люди каждый день в храме говорили, ну, о спасении Израиля. Но что Бог уготовал спасение Израиля. Но два человека были, которые были способны распознать младенца Спасителя. Ну и вот это спасение уготовано Израиль. И вот здесь им дано два определения. Первое, Симеон. муж праведный, благочестивый, чающий в Израиля, чающий, ожидающий утешение Израиля. И Анна кто была? Дочь здесь начинается прожившая с мужем с детства своего 7 лет. Что здесь можно сказать? А? Вдовольство. А какое качество можно здесь хорошее братья Знаете, какое? Терпение. Ну, воздержанность. Но ну, я вам скажу, это серьезная была воздержанность ну, такое яркое качество, которое было на протяжении всей ее жизни. И следующее, служа Богу молитвою, постом и молитвою день и ночь. И вот представьте, и вот эти люди, на самом деле, это как не люди, это люди были, но вот эти качества взяли на руки Иисуса Христа. Обладая этими качествами, мы с вами будем способны, так же, как они встретились со Христом, это то же самое залог. Но встречи со Христом на этой земле. Братья и сестры, я честно вам скажу, мне кажется, но ну мы уже настолько с вами близко к пришествию Иисуса Христа, что все может развязаться настолько быстро. Никто не предполагал, что в Украине развяжутся такие события. Да? Но я, никто не предполагает, когда придет день Господень. Но написано, что Он придет как тать ночью и каждый день мы должны бодрствовать. Я сейчас смотрю, вы знаете, на эти события на Востоке. И мне кажется, если бы армия, на которую там воюют, хотя бы на день расслабилась. Я приехал с поездки, на два дня расслабился, и я впал в такое состояние, что через, ну, уже столько надо прикладывать усилий. Но приехал, мне не было две недели, мы ездили там, ну, служили с ребятами. И вы знаете, приехал, два дня отдохнул, и два дня меня выбило настолько, и я после этого смотрю, я думаю, ну если бы армия хотя бы на один день расслабилась, ну военные там на один день в боевой позиции они расслабились, что бы с ними было? Ну выбили бы сразу, да? Но они бодрствуют там и днем, и ночью. Если кто-то отдыхает, то кто-то бодрствует. А Иисус говорит, бодрствуйте постоянно. Постоянно бодрствуйте. И вот представьте, вот за эти качества нам нужно постоянно, я понимаю, два дня я просто дома отдохну. Я вам скажу, это настолько погрузило, но что приходится, но мы должны настолько с вами сильно бодрствовать, чтобы быть способными встретиться со Христом. И дальше Он говорит, и глазною мазью помазать глаза твои, чтобы видеть. Мы сегодня с вами нуждаемся, братья и сестры, в способности видеть и понимать Господа. Видеть и понимать сегодня это время. Аминь.